Atlant HM4424049ND стильный холодильник серии премиум с системой Full No Frost. Система автоматического оттаивания Full No Frost поможет забыть о размораживаниях. Достаточно просто провести уборку отделений один раз в год. В модели HM4424049ND появилась новая экономичная светодиодная LED-лампа и электронный блок управления в обновленном дизайне, который обеспечивает индикацию режимов работы холодильника, цифровое отображение температуры в камерах, а также включение разнообразных функций. Уникальный цвет корпуса, нержавеющая сталь, подчеркивает современный стиль холодильника и делает внешний вид безупречным. Торцевые ручки дополнительно создают удобство пользования и позволяют уменьшить габаритный размер холодильника по глубине. В комплектацию холодильника входят 2 сосуда для овощей или фруктов, 3 переставляемые по высоте полки из закаленного стекла, 4 емкости на всю ширину панели дверей и вкладыш для яиц. В морозильном отделении можно с легкостью заморозить до 7 кг продуктов в сутки. Холодильник Atlant HM4424049ND оснащен полезными функциями и программами. Режим «Отпуск» позволяет сохранить минимальное количество продуктов и сэкономить электроэнергию при длительном отсутствии. Таймер сможет помочь, если продукты необходимо достать из морозильной камеры через определенное время. Функция «Защита от детей» создана в HM4424049ND Atlant для блокировки сенсорных кнопок, чтобы управление работой холодильника стало недоступным. Прежде всего для детей. Эффективно организовано управление холодильником. Электронный блок управления отображает температуру в отделениях и обеспечивает световую индикацию на дисплее. Жидкокристаллический дисплей с сенсорными кнопками электронного блока управления вынесен на дверь холодильного отделения на уровне глаз, что удобно не только для управления работой холодильника, но и контроля заданных параметров. Звуковая сигнализация включается при открытой более 60 секунд двери холодильной камеры. Холодильник имеет увеличенный срок гарантии 3 года и доступное сервисное обслуживание на протяжении всего срока эксплуатации 10 лет. Холодильник серии премиум – это единство стиля, качества и надежности.